Здравствуйте! На календаре 21 ноября. В Германии уже был первый снег, мокрый снег, он уже и растаял, но были и заморозки. Уже были заморозки. Сегодня были заморозки до -6, -8 градусов. Очень холодно было утром. Мы с Дашей ходили гулять на поля. Все поля были белые, белые, белые. Да, наступает зима. А мы с дочкой сегодня были в строительном магазине, и мое внимание привлекла витрина с кормушками. Посмотрите, какие они все красивые, интересные. И столько много разных кормушек и по форме, и по размерам. Вот из березы. Я вот такие кормушки вообще первый раз вижу, круглые. А эти кормушки как будто сказочные домики. Все они сделаны из натуральных материалов, из дерева. И высокие кормушки, и низкие, и маленькие, и большие. Какие хотите. Но каждая, вот это вот кормушка для белочек. Но каждая кормушка — это прям целое произведение искусства. Да, наступает зима, тяжелое время года для всех птиц. И не потому, что наступают холода или морозы, а потому, что с наступлением холодов исчезает кормовая база. Зимний день короткий, и время на поиски пищи у птиц сокращается, немного его, поэтому птицы стремятся туда, где им проще найти корм и где можно спрятаться от стужи, от морозов. То есть они устремляются в город, поближе к людям. Посмотрите, какие кормушки на ножках, на подставке, ну просто красивые кормушки. Сейчас покажу их поближе. Вот это образцы, собранные на подставках, и высокие ножки, и низкие, и маленькие кормушки, и большие, на любой вкус, цвет и по любой цене. Вот такие красивенные кормушки. Лучше всего птиц кормите зимой просом, овсом, пшеницей, семенами подсолнечника. Но семена подсолнечника, да любые семена, не должны быть солеными и обжаренными. Вот такие кормушки. Очень много кормушек, разных кормушек. И по моделям, и по форме. Просто загляденье. Здесь и кормушки, и скворечники. Ходила и просто любовалась. Просто любовалась этими скворечниками, этими кормушками. У нас в Изюме было несколько кормушек. Одна была перед домом. И мы всегда подкармливали и семенами подсолнечника, и перловой крупой кормили, и просом, и овсом. Столько, всегда много пролетало птиц, и синичек, и воробьев, и так интересно было за ними наблюдать, столько видео много снимала. В общем, помощь птицам зимой – это доброе дело каждого. Пока!